Эти гордые лбы венчианских мадон я встречал не однажды у русских крестьянок, у рязанских молодок, согбенных трудом, на толпу молотящих снопы с позаранок. У вихрастых мальчишек, что ловят грачей и несут в рукаве полушубка отцова. Я видал эти синие звезды очей, что глядят с вдохновленных картин Васнецова. С большака перешли на отрезы холста бурлаков этих репинских, ноги босые. Я теперь понимаю, что вся красота только луч того солнца, чье имя — Россия.